Итак, всем привет, ребят, с вами, как всегда, Сема Паня, с канала Сема Channel, и сегодня со мной... Дэн. И... Красава. Короче, ребят, это вообще трэш. Мы решили, короче, прогуляться до Бычкового леса. Это наш лес. В город Болхов. Да. И, в общем, нас встретила неприятность. Вот такая здесь, блин, хуйня творится. Вот такая вот. И нам приходится переходить. О, ребят, меня засасывает тут, короче. Тут болото вообще жесткое. Я прошел вот это. Ну ты прошел, ты легкий просто. Тебя оно не засосет. Так. Рассказывай. Короче, мы когда пошли, мы в поле пошли. Там гороховое поле есть. И начали как дураки. Там мы фотографироваться начали. Да, и я, короче, пел песню «Я свободен». И Дэн, Тут я вижу какая-то собака, да. мы приняли ее вначале за лесу. Да. В итоге... Потом прибежала вторая собака. Да. Там их уже стало... Они нас увидели, начали лаять, побежали к нам. К нам, прям с бешеной скоростью. А мы просто стояли, блядь, не смотрели. как Не дураки. смотрели, как дебилы. Просто, блядь. Стояли, они уже полпути к нам Я побежали. сказал. И он начал говорить, побежали. И они за нами побежали вниз. Да. Ну, мы успели спрятаться. Мы успели на дерево, на деревья залезть. Ну, короче, мы так шутили там вообще просто. Да, это было вообще жестко. Ну, потом не было истории, но тут... Ну, сейчас мы идем обратно. Устали все. Да, устали. Мы где-то были... Здесь мы пришли. Мы были где-то с часа, по-моему, или с полпервого мы были. Опа. Короче, мы были с полпервого, и сейчас время сколько? Сейчас у нас время до 4. Мы были где-то 3,5 часа. Дошли до Бычкового. Я мокрый, как мышь. Как и все мы здесь. Тут у Димки у нас, короче, он такой дурак и не переобул нормальное. Он вообще не оделся, Он вообще нормально. Плохо, ну, в смысле, он по моде оделся, но плохо для этого. Но неправильно. Для леса он плохо оделся. И я чистенький был. Пока. Кто меня не измазал? Ну, короче, Это Сема Паня. С канала Сема Channel. Это, короче, получилось так, что мы спускались с горы. И когда я спустился, я прям в него влетел. Фиг ли ты дерево ломаешь? Так что вот так вот, ребят. Сейчас мы идем домой. Наше увлекательное приключение было. Адреналина мы получили много. Потом где-то мы полчаса их искали в бинокль. В итоге мы никого не нашли. Пошли. Да, и пошли домой. Мы идем сейчас, по крайней мере, домой, Да. в обратном пути. Это все еще цветочки, то, что мы прошли. Живы и невредимы. Но это еще еще не все. Я буду снимать, наверное, выпуск, как мы будем... 6 числа. Да, 6 числа. 6 лайков, Бля, хотя 5. Хотя 5. 5 лайков. И мы чисто покажем, как идем. Выкладываем видео, Мы чисто полное видео. Да. Куда? И мы чисто покажем, как мы будем идти. Да. Если мы увидим какую-нибудь такую странность, Такая. да. А мы еще видели что-то Парашют. похожее на парашют, плоская ткань. Это Мы вам 100% не парашют Мы было. вам покажем, если наберется 5 лайков. Да, мы вам покажем эту ерунду. Надеюсь, это серьезно был парашют, а может и нет. Но мы уже близко к городу подходим, мы уже... Короче, мы полностью покажем, Да. как дошли полностью. Да, мы как... И полностью До леса. интересные моменты будут Мы там полностью дойдем. включаться. Не, ну мы полностью дойдем. Сейчас мы не дошли, там примерно еще осталось метров 600-700. Ну, меньше. До хера. Меньше. Слушай, я тебе нормально сказать. Ты что, здесь руки моешь? Он руки... Нахрена здесь руки мыл? Ладно, ребята, 5 лайков набирается, и мы Да. показываем вам почти полное видео про то, как мы шли. Мы будем Это включаться только, когда наступят вообще интересные моменты. С вами был Дима Про. Дэн. И Сема Паня с канала Сема Channel. Все, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока. Пока.